Итак, эксплуатация вида работ постоянно. Постоянная работа. ревизия, запорной, отключающей регулирующей арматуру. В зависимости от того, какая система вашего дома, новый ваш дом или старый, меняли вы запорную арматуру или не меняли. Есть арматура, которая требует постоянной ревизии. Если у вас арматура стоит еще выпуска советских времен то вы наверняка прекрасно знаете, что там есть, что надо смазывать, что надо набивать сальники, постоянно ее поддерживать в технически исправно состоянии. Новая арматура, которая сейчас выпускается, так называемая шаровая, она менее требовательна к системе эксплуатации, но тоже есть не требования. Для того, чтобы она нормально функционировала, новую арматуру необходимо как минимум раз в месяц открывать и закрывать. Иначе за какой-то промежуток времени она закисает. Там стоит второпласт, там стоит резина, там э, нет сальниковой набивки. Если вы знаете, что сальниковая набивка представляет из себе э, прографиченную ткань прографиченную, она имеет смазку. То на второпласте на резине этого нет. Это закисает. Поэтому, исходя из этого, попробуйте почитать инструкцию по эксплуатации этого, этой арматуры, которую вы устанавливаете. Это также относится как к большой арматуре, как к маленькой внутри квартиры. Если вы видите на схеме задвижка старого образца, с ней вы прекрасно знакомы. Так вот, в ревизию входит набивка сальника. Сальник... Граммбуксаль сальника считается хорошо набитой, если грамбук состоит на два пальца от крышки задвижки. Смазка э, штока. Для чего? Э, вот здесь под, э, вот, под контрогайкой находится вращающий элемент, который позволяет штоку плавно двигаться.